Всем привет, друзья! Выбрались на очередные пострелушки с Хадсаном. Стрелять сегодня будем пульками Люман 0,68 грамма. Это остроконечные пули. Будем стрелять сегодня. Там на дистанции в 35 метров стоят стеклянные бутылки, бутылка с баджимбанского с подводки и одна бутылка пластиковая, в ней вода. Дистанция 35 метров. По поводу Хадсана хочу сказать, здесь стоит обычная витая пружина, это пружина усиленная, которая идет. У нас в Украину не поставляются Хадсаны, еще раз хочу повторить, нет у нас в Украине, идет она уже с усиленной, установленной пружиной. У нас нет вот этих ослабленных, там и в комплекте усиленная. У нас уже идет та, которая она идет, ну, заявлена производителем 305 метров в секунду скорость пули. Все, давайте стрелять. Прицел также не настроенный, сегодня дует ветер. Не знаю, попробую вообще еще попасть, может быть даже еще и не попаду. Сделаю, наверное, выстрелов там 10, ну до 10. Все никак погода нормально, нет, ветер. С Хадсаном выберемся, куда-то пострелять. Я этими стреляю первый раз. Только купил новенькие свежие. Нигде ничего не заедает, юбка не торчит. Еще пару пулек осталось. Сейчас крайне вот эти. Последняя пулька. Ну и пойдем посмотрим. Пойдемте посмотрим. У нас было одно попадание по стеклянной немировской водке, ее вдребезги разбивает. Здесь, наверное, я и даже и не попадал по этим бутылкам, так как они изначально уже попадали все от ветра. Это целое, и в баклажку под воды вот мы попали, в самое горло я попал. Вот. Вход, вот выход. У самого горла, в принципе, по желобу самое тяжелое. Здесь он пробьет налегке, если он пробил здесь. Пару слов, потому у меня человек спрашивал, почему не пробила банку. Во-первых, банка была совдеповская, я вам так скажу, что и Хадсану 125 ее будет очень сложно пробить, попадая именно в желоб. Есть вот такие вот места, как вот где крышка, желоб. Здесь пластик очень тугой. Так же самое и по банкам, там где желоб, вот низ, вверх банки. Это такие места, которые очень сложно пробить. И сказочников можете не слушать, которые там в комментариях пишут, что у них там Хадсан со 100 метров что-то гасит. У меня был и 125-й Хадсан, и Кроссманы были, и Диана была. Я вам скажу, что в принципе это очень и очень сложно на дистанции даже в 40 метров при вот таком ветре пробить, если будет желоб попадать. Ну и еще одна причина, почему он мог не пробить, это так
как банки стояли не закреплены. То есть, если бы она была прикручена к дереву, либо к какой-то доске, которая неподвижная, то в принципе не было такого. А тут хлесткий удар получается, ну и банку качает металлическую. Если вот, допустим, удар в банку происходит, он раз и банка упала. Здесь бутылка была тяжелая, вот вам доказательство такое. Если бы она была пластиковая, он бы не пробил здесь. Так как бутылка была тяжелая, она не упала, не сыграла от пульки, вот так вот не упала, и он ее пробил насквозь. И еще, ребята, упустил один момент, хотел сказать. Огромная просьба делать вот так вот, как делаю я. Не повторять вот так вот, как покажи, как делают вот это сыруны, охотники, которые приезжали до этого у нас были. Попили, постреляли, побросали и уехали. Вот так вот нужно делать. Пакет здесь лежит не просто так. Банок мы бутылок набили, за ручечки я это все беру, бутылки все в пакет и вывожу их на мусорку. И еще хотел сказать, без камеры, в общем, вот так получилось. Дистанция та же, что и стреляли. В принципе, все бутылки, ну, говно именно вдребезги разбивает, из-под шампанского, и из-под водки, из-под пива, и вот такую круглую из-под водки. В общем, в принципе, все бутылки он берет насквозь. Вот по пластиковой бутылке сквозные попадания были. Ни одно было попадание. Ветер дует, и, ребят, я вам скажу так, что очень сложно, в принципе, ну, на видос снимать, попадает, вот, на видос попал с одной бутылки, камера не была включена, попадаю в некоторые бутылки, еще в какие-то бутылки. В принципе, очень сложно. Будет еще у меня возможность, если не будет ветра, я попытаюсь снять еще раз по бутылкам, уже безветренную погоду, чтобы хорошо на видео это было запечатлено, чтобы вы все видели. В принципе, наверное, пока на сегодня все с нашими пострелушками. Еще буду снимать, пытаться видеоролики, ну как погода будет позволять. Будет еще видеоролик ответы на вопросы, там очень много вопросов задавали по винтовке, поотвечаю на комментарии. А на сегодня, ребята, все. В принципе, кому видео понравилось, ставим лайк, кому не понравилось, дизлайк. Пишите в комментариях, кто что думает. Я свое мнение сказал. Я уже не первый раз стреляю, в принципе. И я вам говорю то, что уже пройдено, в принципе, практикой. Сказки я вам тут рассказывать не буду. У меня канал не монетизируется, денег я не зарабатываю, чтобы там хайп какой-то ловить там и рассказывать вам сказки. На сегодня, ребята, все. Подписываемся на канал, ставим лайки, дизлайки. От меня всем огромной удачи, всем метких выстрелов, всем крепкого здоровья, всем пока, ребята.